Сегодня проговорит. Вот это с нас 80. Вот это с нас все. Тогда! Я почува. Балка тогда с... Ну... Посагаться на казанаса, если вас не глаза, посагаться. Тупо левите. Только это пресс. Вас не лага. Волка на фас. Снулы. Акапанной. Снулы. Акане. Навазана. Волгавана. Новый. До свидания. Ну ладно, на тупо левите. Та-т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 а